Занимаясь спортом, человек теряет достаточно много жидкости, и важно ее правильно компенсировать. Собственно, перед нагрузкой за час-полтора можно выпить стакан 2 воды, обязательно щелочной. Щелочной резерв поможет после нагрузки быстро восстановиться. А сама нагрузка пройдет легче, потому как при мышечной работе образуются кислоты, которые нужно нейтрализовать. Если нет щелочного резерва, резко увеличивается вязкость крови в процессе нагрузки и спортсмен нагрузку вынужден будет прекратить. После физической нагрузки вода должна быть тоже щелочной. Первый стакан должен зайти обязательно щелочной, погасить те кислоты, которые образовались во время нагрузки. А дальше вода может быть кислой. Следующий стакан где-то минут через 20-30 после первого он должен быть обязательно кислым, чтобы раздразнить желудок, усилить секрецию желудочного сока и фактически вызвать э, аппетит, забросить следующую порцию пищи. Во время физической нагрузки воду пить категорически запрещается, потому как вода резко попадая в кровь, увеличивается объем крови и перегружается сердце. Если во время физической нагрузки у спортсмена появилось чувство жажды, это говорит о том, что его организм к этой физической нагрузке, к этой тренировке сегодня не готов. И чувство жажды ⁇ это фактически приговор тому образу жизни, который спортсмен ввел в ближайших несколько дней, может быть и недель. Поэтому если появилось чувство жажды, не воду нужно пить в зале, а нужно постепенно нагрузку прекращать, проконтролировать пульс, давление. Они вернулись к исходным показателям. Вот в этом случае только после этого можно пить воду. И в этом случае тоже идет щелочная вода, которая поможет быстрее погасить кислотный стресс, вызванный физической нагрузкой, быстрее восстановить вязкость крови и обеспечить восстановление спортсмена уже после нагрузки. Поэтому в связи с занятиями спортом нужно использовать и кислую, и щелочную воду, правильно комбинируя употребление как до, так и после нагрузок. И в этом случае э, жизнь спортсмена в спорте будет максимально продолжительной и возможность достичь спортивные результаты максимальные тоже появится реальная. Неправильно используя воду до, во время и после нагрузок, спортсмен просто-напросто рискует не просто своим здоровьем, но и своей жизнью. Потому как вода, она не просто пассивный элемент, она активный элемент, который находится в кровеносном русле и обеспечивает либо активную физическую нагрузку, либо восстановление, либо неумеренным или неправильным употреблением этой воды можно легко сорвать работу сердца и э, поставить под угрозу жизнь спортсмена.